Всем привет! Друзья мои, мира вам и крепкого здоровья! Вы никогда не готовили дома булочки? Сегодня это для вас видео. Тесто удивительное, выпечка получается замечательная. Благодаря такому плетению волокна необычные. Вот посмотрите, она вся слоится. Посмотрите, какой мякиш. Чудо-роскошь булочка. Сейчас попробую и скажу вам. Это так вкусно! Обязательно готовьте. Поехали готовить. Начнем готовить тесто. В миску выливаю 100 грамм молока. Молоко должно быть теплое. Высыпаю 10 грамм ванильного сахара, 7 грамм сухих дрожжей и 100 грамм сахарного песка. Все перемешаю, чтобы сахар и дрожжи частично растворились. Вот здесь у меня 2 яйца. В тесто отправляю 1 яйцо и белок 1 яйца, а желток оставим для смазки. Обязательно надо закрыть пищевой пленкой и убрать в холодильник. Сразу же добавляем 100 грамм кефира. Кефир тоже должен быть теплым. 10 грамм растительного масла, обязательно рафинированного. И все размешаем. Если будете готовить с помощью кухонной машины, все в такой же последовательности добавляйте в чашу миксера. Все. Вот здесь у меня 550 грамм просеянной муки высшего сорта. Добавляю чуть меньше половины. И размешиваю венчиком, чтобы разбить комочки. Друзья мои, вот сейчас я вымешиваю секунд 20 для того, чтобы окончательно растворился сахар и растворились сухие дрожжи. Убираем венчик и переходим на лопаточку. Высыпаем практически всю муку. Оставлю буквально столовую ложку. С ее помощью мы на столе будем домешивать. И начинаем замешивать тесто. На этом этапе нам необходимо будет всю муку замесить в тесто и одновременно добавить сливочное масло, которое я буквально импульсно на 10 секунд подержала в микроволновке. Посмотрите, оно размягченное, но не растопленное. Здесь 70 грамм сливочного масла. И замешиваем тесто. Добавляю оставшееся масло и продолжаю замешивать очень вкусное тесто. И вот только тогда, когда мы тесто собрали практически в один комок, мы начнем его вымешивать. Тесто вполне в себе послушное. И при таком способе замешивания оно у вас мало прилипает к рукам. Этому мешает сливочное масло. Но сейчас надо размешать. И такое тесто, как правило, вымешивается 5-8 минут. Ну вот, мука вся вошла в тесто. Добавляем понемногу муки. И уже на столе мы будем замешивать тесто. И мучить мы его будем в течение 5-6 минут. Я взвесила 550 грамм муки. Больше ни в коем случае не надо. Иногда и этой муки много. Вот насыпали на столешницу и замешивайте. Тесто само покажет, что ему еще надо муку. Вот посмотрите, оно еще липкое, тянется. Оно еще не готово. Поэтому я сейчас высыплю муку на стол и буду вымешивать и постепенно добавлять. В моем случае практически 10 из 10 случаев это 550 грамм муки достаточно. Ну вот, я замесила всю муку. Вот уже такое тесто образовывается. Оно более собранное. И сейчас я его буду вымешивать. Чем дольше вы тесто вымешиваете, тем лучше себя чувствуют там дрожжи. Друзья мои, если вам сложно такое тесто вымешивать, то вот на этой стадии, когда муки уже нет, и вам надо только вымесить тесто, попробуйте его побить об стол. Просто берите и бросайте, и сделайте так раз 20. Вот посмотрите, какое тесто становится. Гладкое, послушное и податливое. Я чаще всего его готовлю, если руками, то об столешницу похлопаю и достаточно. Ну вот посмотрите, какое получается тесто. Беру емкость. Вот здесь у меня осталось буквально немножечко растительного масла. И я им смазываю емкость вот так вначале верхушечкой и переворачиваем. Обязательно закрываем пищевой пленкой, делаем парочку проколов, закрываем салфеткой и отправляем в тепло. Мое тесто сегодня будет стоять вот прямо здесь на столе, потому что у нас тепло. У нас в квартире 24 или 25 градусов на кухне, поэтому оно у меня здесь спокойно будет подходить. Примерно 1 час. Прошел 1 час 10 минут. Посмотрите, как поднялось тесто. Сейчас из этого теста
можно уже формировать то, что вы придумали готовить. Пироги, пирожки или, как в моем случае, булочки. Но у меня занята духовка, а поэтому я сейчас это тесто немножко должна обмять, выпустить углекислый газ и дать дрожжам повторно заработать. И через 30 минут у меня освободится духовка, я начну формировать булочки. Но повторяю, сейчас можно после первого подъема уже смело готовить выпечку из этого теста. Тесто шикарное, просто супер. Посмотрите, друзья мои, такое тесто приготовить по силу любому. Все, обмяла, вновь закрываю. Второй подъем будет быстрее, где-то через 30 минут я начну готовить булочки. Время вышло, друзья мои. Тесто второй раз подошло. Столешницу я смазала растительным маслом. Какое тесто! Чудо, роскошь! Друзья мои, тесто получается 1 килограмм. Можно разделить на 8 булочек, как я делаю, и каждая вес 124-125 грамм. А можно разделить на 10 частей. Когда булочка больше, в ней мякиш вкуснее. Есть место, где разгуляться дрожжам. Я взвешиваю. Мне нравится, когда булочки все одинаковые. А у вас, если хороший глазомер, да пожалуйста. Сейчас я покажу, что мы дальше делаем. Вот разделила на 8 одинаковых частей. И дальше вот так немножечко подворачиваем и катаем. Получается вот такой колобок. Просто захватываете рукой и поворачиваете. Как будто вы под рукой катаете шарик. Вот такой он получается. Можно это делать на ладошке, как вам удобно. У вас обязательно получится. Просто немножечко вот так делаете кружочек, кладите на ладошку и поворачиваете. Немножечко растительным маслом смазываем сверху и закрываем пленочкой. Буквально 10-15 минут постоят, и мы продолжим. Ну что, 5 минут прошло, продолжаем. Каждый колобок нам необходимо вот так раскатать в прямоугольный пласт 25 примерно на 12 сантиметров. А дальше с одного края вот так начинаем заворачивать и слегка прижимаем. Еще заворачиваем, слегка прижимаем. Там, где соединилось, защипываем края. 2 раза проходим, чтобы наш шов закрылся. И дальше мы складываем стороночку на шов. Следующий берем, раскатываем в прямоугольный пласт и начинаем скручивать рулет. Немножко завернули, придавите. И еще слегка придавите. Заворачиваем и защипываем краешки. Убираем в сторонку. И следующий. И вот так все 8 заготовочек я сейчас сделаю. Так, продолжаем. Все заготовки сделала. Беру с первой, с той, которую я первую закручивала. И начинаю ее раскатывать. Не растягиваем, а раскатываем. Просто слегка придавливаем и раскатываем. Примерно 55 сантиметров. Так, раскатали, не растягиваем. Просто раскатали. Визуально делим на 3 части. Вот сюда кладем хвостик. А сейчас нам надо его спрятать. Заворачиваем вот так, чтобы прикрыть его. Получается петелька. Начинаем плести косу. Отправляем в петельку. Вот смотрите, сюда идет коса. А значит, нам надо вот так завернуть, чтобы в эту же сторону шла коса. А этот хвост вот в образовавшуюся петелечку. Засовываем. И с той стороны вот так защипываем. Вот такая булочка получается. Ну и последнюю медленно раскатываем. Примерно 55 сантиметров. Если вы первую делаете 55 сантиметров, то и следующие раскатываете примерно такого же размера. Мы раскатываем, тесто растягивается. Делим на 3 части. Вот этот хвостик кладем вот сюда, на начало 3 части. Заворачиваем, как будто прикрываем этот хвостик. Дальше плетем косичку. Вот в эту петельку пропускаем наш хвостик. Петелька смотрит сюда, а следовательно и эту надо завернуть сюда, чтобы они смотрели в одну сторону. А эту отправляем в петельку и вот здесь защипываем. Все. Раскладываем на противень. Выдерживаем между ними расстояние, потому что это дрожжевое тесто, и при выпекании они увеличатся. На моем противне
Они в любом случае соединятся, но я не хочу второй доставать. Так, все. Достаем наш желточек. Добавляем к нему 2 чайные ложки воды и тщательно размешиваем. Друзья мои, а дальше смазываем со всех сторон булочку этой яичной смесью. И чем тщательнее вы промажете, тем красивее ваши булочки будут. Со всех сторон обязательно. Друзья мои, как только смазали яичной смесью любую выпечку, оставьте на столе на 5-7 минут, чтобы она подсохла, а иначе в духовке она потрескается. А через 7 минут отправлю в духовку, разогретую до 180 градусов. Время выпекания 22 минуты, вверх-вниз подогрев на среднем уровне. Булочки готовы, выпекались 23 минуты при 180 градусах, вверх-вниз подогрев. Обязательно готовьте вкусное тесто, вкусные булочки, ставьте лайки и не забывайте подписываться на наш с Петровичем канал. Пока-пока!